Вот, полю костер ночью в лесу, и родилась метафора, что жизнь похожа на костер тоже. Кто-то, говорит, сгорает на работе, кто-то на учебе, кто-то еще на чем-то, на какой-то искре. Но откуда начало? Начало идет от того, что вы сами складываете его, свой костер жизни. Берете ответственность на себя разложить. Ваша есть идея, какой лучший костер и как он будет гореть. Быстро он загорится, медленно он загорится. Какую горелку выберете, чтобы его распалить, или спичку. И какой костер вы хотите. И все начинается с того, как вы складываете дровишки, где вы их ищете, подбираете. Сухие они, влажные, если у вас там сено, еще что-то для легкой растопки. Или у вас сырые ветки, и вы зимний костер строите. Через трудности выбрали себе такой путь. То есть разные пути могут быть, и костры все разные. Как нету одинаковых языков пламени, так и нету и людей одинаковых. И очень важно правильно заложить дрова, выбрать искру, спичку или что у вас, и от чего начать гореть, тлеть, раздувать, поддувать, сиять, светить, чтоб на нем что можно было, для чего горит ваш костер жизни. Кто думает об этом, кто мечтает об этом, а кто-то просто горит и не понимает, для чего и что. А кого-то жгут бесцельно, бездумно. В общем, подходите к собиранию костров ответственно. Любви, радости и развития всем.